Привет, с вами, конечно, Вик. Сегодня мы продолжаем. Это 9-я серия по Майнкрафту выживания. Это финал. Да, это финал. Этих всех серий прохождения мы проходили вместе. Это было. Это недолго. Сейчас мы будем. Будем плывать. Я снимал, но кто-то мобильный сам вылетел и никогда не сохранил видео, но я набрал и я могу сделать это. Так, теперь пора делать эти парочки. Так, ну давай будем. И финал, знаете, какой будет? Финал будет сражаться с монстром. Да. Монстры. Мирность. Будем сражаться точно. Нет. Теперь мы делаем мечи. Так, лопаты. Алмазы снова. Так. Эти железы. Пусть лежат. Все. Надо идти, конечно же. И будь готов. Настройки. Мирно, нормально. Теперь все готово. Теперь не держи на меня все это делать. Теперь ты. Ну, вот так. Ай, блин, лучник. Ты у меня. Так. Далеко. Могу подойти и его убить. Могу. Ой, показалось. Скелет. Ой, какой скелет. Крипер близко к моему дому. Но. Все. Ладно, все. Да. О, нет. Только не рассвет. Только не день. Ой, боже. Ладно. О. Круто, круто. Даже подготовить. Сделать такие камни с тобой. Вот.
Ой-ой, побыстрее все это. Дайте тебе. Заходим внутрь. Побыстрее надо подготовить. Мост. Близко. Так, все. Берем кейс с собой. Блин, что-то это было. У меня это маленькие стали. Так. Нормально. Теперь дальше мы идем. Так. Так делаем. Ладно, 10-й это не финал будет, а просто продолжить. Так, сделаем. Ложим. У меня еще минут нет. Так, теперь делаем заборчик. Ну, блин. Так, и все. На этом закончим. И так, заходим. Вот видео. Так, с вами был Райнбек. И ставьте лайки, пока. Ну, и подписывайтесь на мой канал. И всем пока-пока.